Вопросы размежевания земель обсуждали на собрании Запорожского регионального отделения Всеукраинской ассоциации сельских и поселковых советов. В работе собрания приняли участие представители областной власти, депутаты и председатели райгосадминистрации. Собрание председателей сельских и поселковых советов носило острый характер. Руководители территории поставили ребром вопрос обеспечения процесса разграничения земель государственной и коммунальной собственности в соответствии с поручением президента Украины. Ведь есть районы, где до сих пор не ясны их границы с соседями. А это реально затрудняет работу и мешает наладить взаимопонимание между их администрациями. Также оживленное обсуждение вызвал вопрос взаимодействия инспекции государственного архитектурно-строительного контроля с органами местного самоуправления. Нарекания со стороны сельских председателей вызывают постоянно возникающие проблемы с введением в эксплуатацию объектов социально-экономической инфраструктуры и жилья. А этого допускать никак нельзя. Заместитель председателя облгосадминистрации Александр Дудко призвал голов сельских советов не бояться решать свои проблемы непосредственно напрямую с областным руководством. Я вас дуже просил, когда не решаются проблемы, которые связаны с оформлением через инспекцию, Державного архитектурно-будивельного контроля або по Головному управлению Держкодзему, я просил вас звертатись напрямую до меня. И тех, кто звертался, я старался допомогти. Также Александр Дудко акцентировал внимание присутствующих на наиболее проблемных вопросах сельских территорий, сохранении оросительной системы и лесополос, которые очень важны в повседневной работе земледельцев. Одна из проблем, которая существует, это недостаточность вологи в грунте. На сьогоднішній день, так як підказують так сказати, гідрометцентр і фахівці, всього ж забезпеченість на 65%. І ви всі знаєте, що проблема сьогодні із оземеною, проблема із проведенням весняних польових робіт стоїть дуже гостро. Я маю на увазі розкрадання ніхто не дозволяв, і не треба тут ніякі закони для того, щоб зберегти ту урошувальну систему, яка поки що існує. После завершения дискуссии состоялось собрание Запорожского регионального отделения Всеукраинской ассоциации сельских и поселковых советов.